Привет, это я, Яросыл. Сейчас стирают одежды. А вот это мигает, это вот это КВ, это значит не ошибка, это значит блокировка от детей. Если остановишь, он никак не остановится. А тут 1000. Вот же вращение будет. Не видно ничего. Скоро будет отжима. Эй, не ломайся. Пока еще долго остановится этот отжим. Это только будет 3 минуты. Успокоится отжим.
Сейчас 4 минуты. Остановись, отжим. Давай. Еще не останавливается. О, все, теперь началось. Остановилась отжим. Слив воды. Осталось 2 минуты. Сейчас будем чик-чики делать.